Всем доброго утра, доброго дня. В общем и целом, всем привет. Что у нас? Рейс намечается, в общем. Сейчас выдвигаемся в сторону Москвы. Еду на заправку. Сейчас заправлюсь. Литров 200 сейчас плеснем в бак и попрем грузиться. В общем, не хотел я на этой неделе вообще, не сегодня, не на этой неделе, сегодня четверг, в сторону Москвы ехать, потому что вчера только вернулся оттуда. Думал, устрою себе выходные, так сказать, по местным рейсам покатаюсь, передохну, с семьей побуду. Вот. Но сегодня с утра позвонили, говорят: Мишань, давай выручай. Что делать-то? Машина, в общем, сорвалась на Москву. Надо срочно ехать, грузиться на Москву, в сторону города Пушкино. Вот, на Ярославку туда выгружаться. Сегодня вечером выгрузка. Вот, время у нас 10 утра. Сейчас пока заправлюсь, пока загружусь. Ну, в лучшем случае часов в 11 я выйду, и в 6 вечера мне надо быть в Пушкино. В общем, рейс нон-стоп, так сказать. Лупим без остановки. Вот, и есть вероятность опоздания, так как в Покрове у нас ремонт дороги, сужение в одну полосу плюс светофоры, поэтому, скорее всего, придется там время с часок, а то и больше потерять, наверное. Поэтому не уверен, что приеду вовремя. Ну и ладно, ну, на час там опоздаю, ничего, в принципе, страшного не должно случиться. Вот. Так что заправляемся и едем, выезжаем. Так, третью колонку не буду занимать, лучше с краешку встану. Так, чтобы... Потому что если я на третью колонку туда в середину встану, под дизель, рядом со мной уже машина маленькая будет тесниться, если какая-то подъедет. Nissan вот этот наверняка не долго заправляться будет, сейчас плеснет и отъедет. А мы ставим на его место и заправляем. Не знаю, 200-250 плеснуть, хрен его знает. Нет, пока 200 плесну, пока должно хватить. Вот, если вдруг обратка в Москве будет далеко, значит, в Москве еще добавим. Да? Да. Загружен, выехал уже, еду, проехал Гороховец, еду между Гороховцом и Вязниками. В общем, мчим почти без остановок. Остановился только в Гороховце, сейчас купил перекусить на дорогу, воды взял и все, стараемся мчать, не останавливаясь, потому что время у нас уже поджимает, а мы еще даже практически от дома не отъехали. В 6 вечера у нас окно на выгрузку. Вот. Плюс пока что мне показывает навигатор прибытие в 5 вечера, но учитываем, прибавляем сразу светофоры и прибавляем сразу же пробки. На Владимирской объездной затор будет. Не пробка, а медленно будем толкаться по убитой дороге. И Покров. В Покрове будем тоже, вероятнее всего, толкаться, пока доедем. Пока что навигатор показывает то, что там небольшая пробка, то, что светофоры держат. Вот. А пока проедем до туда, это пройдет еще часа 4 до Покрова нам езды. И, собственно, ну не 4, 3,5, ну, грубо скажу, 4 часа до Покрова. И за это время скопится машина и выстроится пробка. Поэтому я либо еду впритык к 6 часам, либо маленько буду опаздывать все-таки. Вот. Но ничего страшного. Даже если опоздаем, мне кажется, все равно нас должны, по идее, выгрузить, принять. Даже если там на час опоздаем, времени к 6, а к 7 все равно разгрузят. Я, по крайней мере, на это надеюсь. Вот. Заплатки, все дребезжит, я уже не обращаю внимания на это. Это МАЗ. Это МАЗ. Тут положено всему дребезжать. Поэтому я купил себе наушники вот такие вот, как затычки. Я сейчас езжу и слушаю музыку в наушниках, потому что уже голова пухнет от этого дребезга и шума. Вот. Поэтому как-то так. Все хорошо, все нормально.
работаем. Самое главное, работа есть. Машина работает. И хорошо. Опа, грибочки, грибочками торгуют. Белые и эти подберезовики. Белые с подберезочками есть. Вот такая вот лесочек у нас. Вероятнее всего туда зашли, грибочков набрали, вышли, торгуют. Так что надо будет, как выходной будет полноценно, съездить за грибочками, пособирать. Да? Да. Грибочков хочется. Картошечки с грибочками. Супца грибного. Вкуснотища. Друзья, я добрался, успел. 36 минут. За 20 минут до окна успел, зарегистрировался. И все, сразу запустили на территорию. Едем выгружаться вот на этот вот склад. Уже включусь, наверное, потом, как разгружусь, как документы получу, потому что на территорию нежелательно снимать. Вот. Так что, так вот с окраинки подснял маленько. Все, пойдем выгружаться. Час делов, и я разгружен. Будем ночевать вот на этой вот стоянке. Сразу за КПП. Тут освещенная стоянка с камерами. Стекло, блин, не помыл, нифига, Миша. Щетку надо купить, щетка скончалась у меня. Вот. В общем, поехал я в гипермаркет Глобус. Тут вот он в полукилометре, даже меньше, наверное, метров 300 до него. Вот. Но Миша лентяй, да, свою задницу, блин, пешком протащить. Нет, машину поставить на стоянку и пешочком пройтись вон туда, прогуляться. Нет, Миша на машине свою пятую точку распрекрасную возит. А потом говорит, что он харил в этот, блядь, в проем не помещается. Ну да, вот такой вот я, да. Зато в спортзал сходить, да, за милую душу. Да. Но пешком погулять, хрен. Я на машине поеду. Лентяй, блин. Да, вот такая у меня самооценка. Что сказать? Час делов, отлично, разгрузили быстро, сразу приняли, документы отдали и выезжаем. Сейчас куплю продуктов вот здесь, в гипермаркете, и будем отдыхать. Загрузки нету, естественно, потому что время вечер. Загрузка наверняка будет только завтра. Надеюсь, что будет. А завтра пятница у нас. Нам завтра надо по-любому отсюда уехать, найти обратно. Потому что если завтра не уеду, есть вариант прилипнуть до понедельника. А как бы не хотелось бы тут все выходные стоять. Поэтому в любом случае надо завтра уезжать отсюда. Вот. Встаем вот сюда вот на стоянку. Да, придется маленечко нарушить, снимать не буду. А что я нарушил? Я ничего не нарушил. Все хорошо. Да я ненадолго, я сейчас только с продуктами схожу и уеду отсюда. Я не ночевать же сюда приехал. Просто схожу в гипермаркет. Все. Пойдем в магаз. Купим еды. И поедем обратно на стоянку, отдыхать, смотреть кино и спать, ждать загрузку. Всем доброго дня. Я загружен. Взяли загрузку. Загрузился уже, выезжаю в сторону дома. Поднимаемся на развязку в Балашихе, на шоссе Энтузиастов, и в сторону дома сейчас пойдем. Загрузился, сегодня пятница у нас, выгрузка у меня только в понедельник. То есть сейчас едем спокойно домой, выходные отдыхаем. И в понедельник с новыми силами едем выгружаться на завод ГАЗ. Везем какие-то запчастюльки на газельке, на газоны, на газели, на Волге. Я не знаю, сейчас Волги выпускаются у нас какие-то, нет? Газели, газоны выпускаются, а вот Волги не уверен. Или выпускаются, хрен знает. Не знаю. Ну вот, в общем, 2 полноценных дня, субботу-воскресенье, мы проведем дома с семьей. Отдохнем, в понедельник выгружаюсь и сразу же еду грузиться снова на Москву в понедельник. Вот. Так что нормально, в принципе, нормально. 2 дня отдохнуть, это уже хорошо. Машину поставим на охраняемую стоянку
подопрем ее фургоном, воротами к забору, чтобы никто там не подлез. И будем отдыхать. Вот сейчас у нас пробка такая. Сегодня еще пятница. Все поедут в область. Вон она у нас, пробка идет. Вон она. Приличная такая. Прилично придется нам потолкаться сейчас здесь, потом в Старой Купавне, потом перед Ногинском пробка, потом Покров пробка. Хорошо, мы сегодня натолкаемся. Так что набираемся терпения, включаем музыку и не нервничаем. Главное не нервничать. А вот у нас и Покровская пробка до Киржача. Аварийка. Оставляем до впереди стоящей машины приличное расстояние, чтобы сзади нас никто не догнал. Вот так вот останавливаемся. До впереди идущей машины у нас где-то метров 15. Убеждаемся, что сзади машины тоже остановились. Выключаем аварийку. И, ребята, запомните это. Лучше остановиться заблаговременно до впереди стоящей машины. И это вам однажды спасет, может спасти жизнь. Фу, конечно, чтобы ни с кем такого не случалось, но часто бывает такое, что в пробку останавливаешься на скоростной трассе, допустим, резко, а сзади кто-нибудь едет на фуре там или на какой-нибудь маленькой машине, я не знаю, с приличной скоростью и, допустим, залип там в телефоне, отвлекся, всякое бывает, и может проморгать и влететь в зад. Вот. И когда в стоящую машину в зад влетает, по инерции вы, получается, вперед проталкиваетесь. Вот. А если вы будете стоять впритык к машине, допустим, к фуре, это может вас запихнуть так в эту фуру впереди стоящую, что мокрого места не останется. Вот. Поэтому лучше остановиться заранее. Пусть там влетят в зад, но вы останетесь целы и невредимы. Так что вот. Имейте в виду, кто за руль только собирается садиться или там новичок. Будьте аккуратны. Вот. Че, толкаемся? Пробка у нас такая приличная. Мы только еще заезжаем в Киржач. Пробка у нас до Покрова. Это где-то километров, наверное, 10 плюс-минус. Че, будем толкаться? Часа полтора примерно нам придется постоять. Ну и погодка. Дождь фигачит. Никаких дел не дает делать. Хотел с машиной позаниматься, но не срослось. Не срослось. Поставил только домовые дворники. Все, сейчас дворники на месте. Купил поводки, щетки поставил. Все 3 дворника теперь на месте, все работает. Не работает только, как выяснилось, насосик. Насос я купил. Такой вот насос-омыватель. А он стоит, блин, вот здесь вот. Вчера снимал подножку. За подножкой стоит бачок. Ну вот, и там уже в этом бачке, как раз за подножкой, насосик стоит. Вчера полез проверять его. Он сгоревший. Ну вот, купил сегодня поводки, насосик новый. Ну вот, хотел сейчас помимо поводков еще насосик поменять, но пошел дождь. И не дает мне долезть до омывателя, в общем, этого. Вот. Короче, на газе я разгрузился. С трудом, конечно, разгрузился. 2 дня, блин, выгружался. Ну ладно, это свои проблемы, свои причуды на этом заводе. Не будем распространять, так разглаголивать лишнюю информацию. Суть в том, что разгрузился, но разгружался 2 дня на этом газе. Пришлось даже отказаться от Москвы. Сорвалась загрузка, потому что я не успел разгрузиться. Должен был в понедельник ехать снова в Москву, но не срослось. Вот, пришел, в общем, в гараж.
позанимался чуть-чуть дворниками. Вчера вечером занимался, что я делал, амортизаторы поменял. Вот старые амортизаторы валяются. Все, амортизаторы эти мертвые, старые. Они лежат у меня в кучке, приготовленные в металлолом. Вот, новые амортизаторы установлены. Что еще я вчера делал? Не помню. Вот прям вообще отшибу. Что-то делал еще ведь. Ладно, не суть. Потом, может быть, вспомню. Вот. Хотел сегодня еще залезть на крышу, поставить. Смотрите, что мне тут подарили. Бывший дальнобойщик, он у меня сосед. Он уволился. Так, блин, одной рукой я навряд ли этот узел сейчас развяжу. Так, секунду, подождите. Сейчас. Ща. Развяжу просто двумя руками. Этот узел запутанный. Во. Смотрите. Оп. Мишка. Мишлен. Оп. Второй. Лампочки. И вот у него антифриз пневматических тормозных систем. Вот. Хотел, короче, мишек поставить. Мишлен. На обтекатель. Вот здесь, вот по краям где-нибудь. На обтекатель вот по краям от решетки. Где-нибудь здесь. Поставлю потом. В общем, погода не дает ничем заниматься. Вот. И еще сегодня споткнулся об ящик с болтами. Вот. И еще сегодня съездили, оценили фургон. Короче, теперь думаем и ищем новый фургон. Либо этот ремонтировать, так как он вообще почти мертвый, сгнил со всех сторон. Либо покупать новый. В одном месте оценили в ремонт в 200 тысяч. Это ремонт, ворота другие. Вот эту вот заднюю часть, рамку всю поменять. Вот эти вот уголки, не уголки, профиля. Вот видите, какой профиль красивый, нарядный. Дыры, труха, все сгнило. Вот сюда пустить швеллера, усилить. Ну вот, то есть по кругу вот эти вот профиля все поменять. И сделать вот этот вот угол. Сюда приклепали сегодня маленько, чтобы он совсем не разошелся. Но ему кирдык. Он вообще сегодня мне вот так вот был уже. Там палец пролазил в фургон. Вот сегодня маленько стянули, подклепали, чтобы он совсем не разошелся. Вот, и через 2 недели поедем, скорее всего, на ремонт. Вот, но в другой сервис. Не в этот, не в 200 тысяч оценили по ремонту. В общем, пока в замешательстве. Не знаю. 200, за 250, в принципе, я видел, можно найти 7-метровый фургон. Точнее, уже нашел на Авито 7-метровый фургон на 17 палет. У меня, чтобы вы понимали, 6,20 фургон. Вот, а тот 7,20. То есть на метр длиннее. У меня 15 палет влазит, а там 17 палет будет. Конечно, он нарядный, он новый вообще. Написано, что ни разу не пользовались им. Вот. Но загвоздка в том, что он низкий. У меня высота внутренняя высота 2,10, а там внутренняя высота 1,80 м. Плюс у меня в начале, внутри фургона РФ стоит, холодильник. Он еще сантиметров 20 берет. То есть у меня под первый палет в начале фургона, там что, палетики-то будут 1,5-метровые. Неудобняк. Ну вот, поэтому пока в задумьях только этот фургон, потому что высота слишком маленькая, 1,80 м мало. 17 палет, конечно, хорошо, он длинный, но 1,80 м мало высота. Поэтому ищем хотя бы, как у меня, высоту 2,10, уже было бы хорошо. Так, и еще сегодня приобрел
рессоры, коренные листы новые вот лежат. Их надо сейчас вытащить будет. Их надо будет сейчас вытащить и убрать в гараж. В общем, наперед будем ставить коренные листы новые. Коренные листы. Потому что машина очень сильно завалена на правый бок, во-первых, а во-вторых, морда просела сильно. Ну, вот прям. Даже, ну, вот то, что она наклонена, в принципе, небольшую роль играет. Видите, от колеса сколько расстояния до крыла. Ни о чем. И бак, вон, видите, низко. Куда ты подъезжаешь, допустим, какую-то загрузку, очень-очень низкая машина. Надо поднимать. В общем, докидывать будем рессоры. Менять коренные. Скорее всего, еще по листу накинем, чтобы машина поднялась. Ну вот, такие дела. Такие планы намечены на ближайшее будущее. Так что как-то так. Такие цели, планы. То есть самое основное у нас сейчас сделать рессоры и сделать фургон. Вот. По остальному вроде бы... Ну, мелочевка, конечно, тут много мелочевки, которые требуют внимания, но все будет постепенно делаться. Постепенно. Не помню, говорил, нет? Резину новую поставил сзади. В Телеграме, по-моему, говорил, а вот на YouTube не говорил вроде. Кама. 2 колесика новых поставил. Потому что кирдык ему пришел старым колесам. Вот. Что-то, походу, мне сегодня делать не получится с такой погодой. Дождик поливает и поливает. Так что будем, наверное, сворачиваться и собираться домой. Сейчас машину поставим на место. Завтра в Москву. Да и все, наверное, что сейчас делаешь? Уже темнеть начинает время. 6 час. Сейчас через 20 минут стемнеет. Ничего я не успею сегодня сделать. Так что отгоняем машину, закрываем гараж и чешем домой отдыхать. Готовиться к завтрашнему рейсу. Все. Пойдем, значит, отдыхать. Все, друзья, спасибо за просмотр. Всем всего доброго. До новых встреч. Пока-пока. Не забывайте подписываться на телеграм-канал. Медведь 152 также называется. Так что что-то иногда там выкладываю. Все, пока-пока.